Добрый день, уважаемые зрители нашего канала. Сегодня мы начинаем цикл передач, посвященных сахарному диабету в традиционной китайской медицине. В традиционной китайской медицине туловище человека разделяет на три этажа. На верхний отдел, куда входят легкие и сердце, на средние, куда входит печень, селезенка, желудок, и на нижний отдел, куда входят почки, мочевой пузырь, то есть мочеполовые органы. Сегодня мы поговорим про диабет, который связан с с заболеваниями, которые вызывают диабет, который происходит в верхнем диале. Первое заболевание, про которое мы сегодня поговорим, и которое вызывает очень часто сахарный диабет, практически всегда, это синдром ночного апноэ или храп. Очень часто даже большинство людей считает, что храп это ничего такого страшного. Но сам по себе храп, он, конечно, вроде бы ничем и не опасен, а опасно именно то заболевание, которое называется апноэ или остановка дыхания. Очень часто вы можете услышать у храпящего человека, как он храпит, и потом он перестает дышать. Через несколько секунд, через 30 секунд, может быть через минуту он начинает всхрипывает и начинает дышать по новой. И таких остановок дыхания может быть и 5 за час, а может быть и 20, 60. То есть огромное количество происходит остановок дыхания. Что происходит во время остановки дыхания? Для того, чтобы разбудить организм, как-то встрепенуть, вернуть его к жизни, а остановка дыхания — это практически клиническая смерть наступает, организм резко повышает давление, то есть повышается очень сильно количество гормонов стресса, кортизола, резко повышается давление, оно может повышаться за 200 миллиметров ртутного столба. И также очень резко повышается сахар для того, чтобы вернуть организм к жизни, для того, чтобы мозг заработал. Сахар повышается больше 30 миллимолей на литр. То есть это очень высокие показатели, и если за ночь такое происходит очень часто, то можно себе представить, сколько вырабатывается инсулина для того, чтобы потом этот сахар утилизировать. И это происходит неоднократно за ночь. То есть в конце концов эта выработка инсулина, она просто истощается. Также на что еще необходимо обратить внимание, то есть сам по себе храп, он может быть центрального генеза, то есть это может быть связано именно с заболеваниями нервной системы, когда нарушается работа дыхательного центра. И либо он может быть связан непосредственно с тем, что человек имеет повышенную массу тела, и просто жировые отложения в горле, они сдавливают дыхательное горло, и человеку очень трудно дышать. То есть это наиболее распространенная причина данного нарушения. Может быть разрастание миндалин очень достаточно серьезное, может быть ослабление мышц дыхательного горла, которые постепенно наступают с возрастом. То есть в любом случае необходимо людям, которые храпят, обратиться в специализированные сомнологические клиники, либо отделения, либо кабинеты, которых сейчас практически есть в любом более-менее крупном городе. Необходимо обратиться в данные центры для того, чтобы вы прошли обследование. Обследование, оно довольно простое, и как минимум здесь нужно пройти кардиореспираторный тест, который покажет
насколько часто у вас за ночь бывают остановки дыхания, какая сатурация кислорода в крови за ночь бывает, пульс, то есть вот эти все показатели, они довольно эффективно говорят, то есть обследования эти довольно эффективно помогут поставить точный диагноз. Я вот, к сожалению, сталкиваюсь очень часто с подобными нарушениями и каждый день, ну, наверное, одному или нескольким пациентам ставлю предварительный такой диагноз, как синдром ночного апноэ, и отправляю их уже для дальнейшего обследования в специализированные отделения либо кабинеты. То есть я хочу донести до вас следующую информацию, что храп – это очень опасно. И если ваш близкий человек, либо вы сами храпите, то необходимо достаточно быстро пройти обследование и лечение. Лечение здесь может быть разнообразное. Это может быть и хирургическое лечение на мягком небе, либо там усечение тканей излишние, разросшиеся, которые нарушают проходимость дыхательных путей, либо здесь потребуется какое-то неврологическое лечение, либо здесь вам подойдет СИПАП-терапия, то есть это аппараты, которые помогают пациентам дышать ночью и купируют вот остановки дыхания. Но в любом случае лечение храпа, оно спасет жизнь, потому что вот даже по своим наблюдениям могу сказать, что практически все, кто храпят, у всех есть сахарный диабет, у них у всех есть артериальная гипертензия, причем утром они встают и у них уже очень высокое давление, потому что у них за ночь очень много раз давление зашкаливало за 200, поэтому уже регуляция сосудистого тонуса, гормональный фон, здесь, конечно, все нарушено. Поэтому я призываю вас отнестись очень серьезно к данному заболеванию, к данному нарушению, к тому же храпу, потому что вначале это проявляется в виде диабета, гипертонической болезни, и, к сожалению, практически всегда это заканчивается инсультом либо инфарктом, потому что храп – это очень опасное и серьезное заболевание, которое необходимо корректировать и лечить. Обследование и лечение храпа – это, конечно, несколько дорогостоящие процедуры, но они позволят вам сохранить ваше здоровье и вашу жизнь. Поэтому я настойчиво вам рекомендую пройти обследование и начать необходимое лечение. Сегодня я сейчас расскажу вам про несколько точек и препараты, которые немного уменьшат те плохие последствия храпа. Итак, для того, чтобы меньше храпеть ночью, в первую очередь нужно, конечно, начать снижать вес, потому что в большинстве случаев это, конечно же, огромный фактор – это излишняя масса тела. Далее необходимо спать на боку. Очень многие говорят, что они на боку храпят, но, по крайней мере, частота возникновения остановки дыхания, она гораздо меньше на боку, нежели вы спите на спине. Тогда вот, частота остановок дыхания, она гораздо больше и чаще. Далее, следующий фактор – это определенная влажность и температура воздуха. То есть в комнате должно быть достаточно тепло и достаточно влажно.
Поэтому уделяйте также внимание влажности воздуха. А сейчас я покажу вам точки, которые помогут вам уменьшить храп. Первая точка — это, конечно, точка Цюйчи. Как ее найти? Для этого мы сгибаем руку в локте, и вот где у нас заканчивается локтевая складка, вот в этом месте находится точка Цюйчи. Массажировать эту точку необходимо вечером перед сном в течение 10 это много, но минут 5 будет достаточно. То есть с каждой стороны, слева и справа. Далее следующая точка, точка Хэгу. Также массажируем ее в течение нескольких минут с каждой стороны, слева и справа. Далее есть вот такой вот препарат Хуанлянь Шанцинвань. Данный препарат позволяет снять различные воспалительные явления в горле и улучшает дыхание, повышает мышечный тонус дыхательного горла и улучшает насыщение мозга кислородом. Но опять же повторюсь, все-таки необходимо, конечно же, пройти хотя бы минимальное обследование и начать лечение храпа. При сахарном диабете, вызванном заболеваниями органов верхнего дзяо, используются следующие точки. Самая главная специфическая точка, точка Янчи. Как найти эту точку? С одной стороны здесь находим надмыщелок локтевой кости, такой вот полукруглый. И с другой стороны точку будет ограничивать сухожилие разгибателя пальцев. Если мы вот так вот согнем руку в лучезапястном суставе, то здесь вот мы обнаружим ямку. Вот с одной стороны ямку будет ограничивать надмыщелок локтевой кости, с другой это сухожилие. Вот в этой ямке и располагается точка Янчи. Данная точка эффективна именно при диабете, вызванном болезнями органов верхнего дзяо, то есть это легкие и сердце. Массаж данной точки необходимо делать 3-4 раза в течение нескольких минут, 2-3 минуты на каждой руке, на левой и на правой. Сначала делаем 9 раз по часовой стрелке, потом 9 раз против часовой стрелки. И так в течение 3 минут. И массаж этих точек делаем как минимум 3-4 раза в день. Также довольно эффективно, если вы к этой точке добавите массаж точек Хэгу. Дальше следующая точка — это точка Санэнцзяо. Нам нужна внутренняя лодыжка. Здесь вот она у нас, медиальная внутренняя лодыжка. Ровно от середины этой лодыжки мы прикладываем вот так вот 4 пальца. И в том месте, где у нас закончились эти пальцы, находится эта точка. Точка Санэнцзяо и точка Цзусанли. Точка Цзусанли. Как ее найти? Вот если мы ложим вот так вот ладонь, то под средним пальцем будет как раз искомая точка. Массаж этих точек он позволит довольно эффективно
снизить уровень сахара и восстановить секрецию инсулина, если это вызвано именно вот болезнями органов верхнего отдела. Благодарю вас за внимание и до новых встреч!